Всем привет. Мужа, говорю, повтори. Я ему сказала, скоро на рыбалку поедешь. А он песню запел. Фантазер, ты меня называла. Андрюша, спой еще раз. Голос-то у него хороший. Торик, привет. А? Торик, привет. Сладкий наш, сладенький наш, солнце наше, солнце наше, солнце, солнце наше. Всегда встречает меня. Ну, фантазер ты меня называла, поет он. Ишь ты, ни в какую не хочет на рыбалку. А рыбки-то свежие хочется. И Торику хочется свежий. О, у мамы есть. Идет полным ходом. Да. Такие красивые она показывала. Розовые, красивые. А у тебя какие? Это ирис. У тебя красные есть. Ирис. Ну ладно, ну все. Отправляй, пока здесь Галя может Андрею подняться, отдать ей. Ну все. Я, мама, говорю Андрею. Чё? Лёд скоро тронется, поедешь на рыбалку. Он молчит, едет и молчит. Я ему говорю, а потом, уже вылезли здесь. Ну, некоторые начали гнить, да? Да, кончики гниют. Ага. Ну и это, и говорит он. Чего? Не говорит, а песню поет. Фантазер, ты меня называла. Поняла, что поет? Что за песня? Фантазер ты меня называла. Почему фантазер? Ну типа я это фантазирую, блин. И что? Ага. Я, говорит, что вы там... А, какие, что вы там планы строите? Планы строим мы. Я говорю, ничего не знаю, хочется... А что, на рыбалку-то? А как? Рыбку, это, поедешь, сетку поставишь. Да? А что здесь такое? С этим соседом договорились и поехали. Ну. Вот тебе оставила. Так же сделай. Да? А, которые сгнили, кончики сгнили, ладно, выкинула. А-а-а. Потом. Ага, ладно. Вырастут. Ой, ты что, выскочил? Ты закрыл? Вот так вот. Выскочил он. Торик, тебя пускает гулять. Ну, погуляй, пока не посадили. Вроде бы земля твердая стала. Ну, чтобы это он не проваливался. Имела в виду. Ага. Ну, ой, какой деловой. Отпустили его. Мальчик наш. Самое главное, чтобы по грядкам не бегал. У него ватка. Вон он, мам. По тротуару только ходил бы. Ну, вроде бы ничего, мам, земля уже подсохла. Уже дырки делать не будет. Сами лапами. Пошел туда он. Все столбы метит. Иди посмотри, я тебе сейчас покажу. Собаку-то кормить нечем. Ехать надо. Вот, смотри.
сделали себе. Что? Вон, смотри, грызли. Ужасно. И вон, смотри, домик сделали. Сделали себе, ага. О, гнездо сделали. А где? Что это они таскали? Пух какой-то. Ой, блин. И вот розу мою. О, сломалась. Все, не выживет. А так-то она живая. По этим. Вообще. Все, они это, как его, детеныши вылупились, они все, и все разбежались. Зимой, ну, что ли? Прямо да, там. Вот они, ага. Вон их какашечки, столько, много-много-много здесь было. Так. Торик, куда писаешь? Не ходи там! Ух ты! Ну вот, тротуар грязный стал. Лапы, как у медведя. А, ну все, забежал, да, молодец! Все, хватит, хватит! Еще туда не сходил, да? Ну ладно, сходи. Там облом. А этот, мама, смотрела, да? Виноград как там у вас поживает? Да, все нормально. Ну ты сюда не иди, у тебя это, провалишься. На место. На место. Домой. Домой. Вон виноград. Виноград. Укрывали. Че, убежал? На веранду зашел. На веранду зашел? Ну, и Костя же как приезжает, все ему позволяет. Ой. Че там лазишь? Ты ноги мыл? Вытирал ноги? Торик, ты ноги вытирал, чтобы лазить там? Торик. Уборкой надо подсохнет, и уборкой потихоньку заниматься. Ой. Думать, где что посадить. Ой, чуть меня нету. Думаю, что ты хлеб несешь. Куда пошел? Ой, Галя, ай, там же у меня эти. Все, Галя, вынеси хлеб туда. А там что, закрыто? Закрыто. Так, знаешь что? Сейчас хлеб вытащу. И сразу он туда зайдет. Так, отрезала хлебушек ему, чтобы его сейчас загнать. Да хлебушек дать. Так что ты это здесь топчешься? Ну-ка, все, пошли отсюда. Пошли. Все, что-то дам. Все, пошли. Ай, чья-то мама даст. Не толкайся. Ой, блин, меня снесешь. Нет. Заходи. Заходи. Держи. Ой, молодец. Все. Молодец, все, сиди там. Все. Все, умничка, сиди. Фу, слюньки напускал. Не догадывается. А? Не догадывается дверь. Ага. Все, сиди там. Ой, блин, на свинячего.
А ты что, мама, здесь что-то посадила уже? О, у меня же многолетники. А, вот гаденыш. Где же многолетники? Лапами своими. Медвежьими. Ой, что-то это упало. Везде на веранде следы наделал. Душа, спой песенку. Я лица твоего показывать не буду, а ты спой песенку. А? Что говоришь? Песенку хочу, чтобы он спел. Андрей, посмотри корюшку. Оторвать на брову. Ты мне это, одну палочку вниз. Вниз одну палочку ей повесь. Я это как его, вареную. Мама вареную хочет сделать эту. А, типа ушица такой, да? Ну, полусухую вареную. Вообще, вареную. Вот сюда я ей повешу, да? Пониже. А? Вот сюда и повешу. Не, одну, не надо, одну палку. И где ты будешь лежать? А я ее... Тама, в кладовке? Конечно, вороны у нас воруют. У вас не заходят вороны? Да как же, из ванны? Вон туда занесешь, в кладовку маме. Ладно. Туда, в сарай она. Удобно ей будет брать. А за кем он бегает? Ой, пойду, руки... Запах мышей, наверное, привлек его. Ну. Там мыши прозимовали. Там же укрытие было. Мама Роза укрывала. Они внутри как куполи жили. Гнездо. Сделали. Вот так вот. Унюхом. Прими. Сейчас подожди, я назад уйду. Все, иду. Она уже сохнет, корюшка. Уже должна. А? Дай, мама, я пройду. Давай. Да? Не, давай сюда. И что? Ой, да она высохшая. Только эти и самые крупные не высохли. Самую крупную я себе на ужин отварю и поем. Не, можно туда временно повесить. Не, ну вот сюда вот и повешу. А, ну может. Тут так точно. Да, ребят. Ой. Там много сырых, да? Еще не высох. Не высохла корюшка. Угу. А у вас высохло? Нет. А вы же позже. Что надо вовсю коптить? Скоро жара будет. Раньше и это
Из сигов коптили. А сейчас нет. Андрей, ты, наверное, так повесил, что я... Андрей, ты что это так вешаешь, а? Мама, что, прыгать будет, да? Ну, куда я посмотрю? Подожди. Подожди. Стой, где ты повесил, маме? Мама, тут ты повесил тоже, блин. Вот здесь надо вешать. Давай сейчас туда вот мы забьем. Ну, делай поближе маме. Мама будет прыгать туда. Ну, чё, молоток? Но. А кому мешать? Вот и всё. Котик. Ну и чё? Нормально. Мама, многолетники, что ли? Да, многолетники это. А, ну, многолетники, ладно. Ну, посмотрим, какие они. Так, уберу здесь хорошенько. Свожу. Вот так, пусть. Все. Немножко полью и все. Ладно. Приехали домой. Персик. Пум, персик. Кузя. Кузя. Что ты у нас здесь лежишь? Ты хозяин двора стал, да? Ты хозяин двора? А? Персик. Ой, пум, персик. Кузя. Ладно, я пошла к соседке. Надо ей поставить укол. Она заболела. Вот. Пойду я поставлю укол ей. Все болеют, все простыли. Все простыли. Ой. Весна. Весна у нас вовсю. Ой, видите, как все растаяло. Все. Ну, соседи тоже рыбку отмачивают.